Однажды Свинтус пошел за конфетами, но увидел летучую мышь, вбежал в домик. Летучая мышь кружилась, но влетела в тупого. Потом он зашел, увидел красивый золотой ключик и открыл им сундук. Но из сундука вылезли монстры какие-то. Тогда он залез в шкаф от них, но там тоже были привидения. Они убежали на второй этаж. Потом Свинтус пришел на второй этаж, увидел там маску. Подошел к шторе, но увидел Дракулу. Надел маску и всех испугал. Пошел на чердак и увидел там большую красивую тыкву. Пошел к ней, подставил мешок, и туда налетели конфеты. А в конце еще и большой торт. Мешочек наполнился, а он побежал вниз, на второй этаж. Потом вышел граф Драко, и появилась маска. Потом он по пути убежал от всех монстров и решил закрыть его там в сундуке. Потом он побежал, но опять увидел эту летучую мышь. Летучая мышь кружилась и залетела в дупло. И они съели конфеты и торт.